Шумейко Борис Борисович, участник Великой Отечественной войны. С 1943 по 1945 был на фронте. Воевал в составе 2-го Украинского и 1-го Белорусского фронтов. Демобилизован из армии в июле 1944 года в звании лейтенанта. С октября 1946 года по сентябрь 1976 был директором Кавалерийской средней школы, отличник народного образования и заслуженный учитель СССР.